Танкова Кава продолжает свой эфир, друзья. Мы продолжаем общаться с интересными людьми. Я вот подумал, знаете, что классно, то, что в городе, в нашем происходит огромное количество интереснейших событий. И в последнее время их как-то стало больше, что не может не радовать. И вот 24 мая пройдет открытый чемпионат Кировоградской области по бодибилдингу и фитнесу на кубок Джея Катлера. И у нас в гостях президент Федерации бодибилдинга и фитнеса Кировоградской области Василий Еременко. Доброе утро. Доброе утро. По бодибилдингу. Что это вообще? Вот чем-то напоминают они классические конкурсы красоты или э, что это вообще будет? Ну чемпионат бодибилдинга это в первую очередь спорт. Это спорт. Это самореализация спортсменов. На сегодняшний день, слава богу, уже год, как мы существуем и даем возможность спортсменам, те, которые ходят, как называют их качалки себя реализовать как, как спортсмены по-настоящему то есть ездить и за границу выступать и получать титулы э, завоевывать все больше и больше вершины так сказать славы так сказать выйти за межи спортивного зала так ну конечно да это официально да. федерация наша чтобы все понимали зрители особенно тех, кто любит этот вид спорта это и ФББУ Украины, то есть это федерация всеукраинская, национальная. Она входит в ФББ международной федерации, которую создал в свое время Джо Вейдер, который создал такого знаменитого спортсмена, как Арнольда Шварценеггера. Как бы федерация наша официально, как, ну, повторяюсь еще раз, и чемпионаты проходят не только в Украине, но еще и за рубежом. Чтобы понимали наши зрители, это не первый конкурс, который вы организовываете. В прошлом году был. Да, да. да. У нас есть видеоподборка из этого конкурса, чтобы люди уже понимали научно, как говорится, что это. Я предлагаю посмотреть видео прошлогоднего. Это в филармонии, да, он проходил? Да, проходил в филармонии этот турнир. А это девчата, занимаются фитнесом? Да. Чицо тоже бодибилдинг? Да, да. Это э, девушки, которые занимаются фитнесом. Ой, И интересно. многие думают, что это просто велосипед или бег. На да. самом деле это э, железный вид спорта. Это штанги, да, это, штанги, это э, как говорят в народе, приседания. Приседания, еще раз, приседание с тяжелыми весами. То, то есть тяжелый вес формирует женское и мужское тело, дает ему гармонию и красоту. Тобто без без ваших ну без, там, штанг, я не знаю, без утяжелений, никаким чином не получить такого результата невозможно. И мне бы хотелось бы обратиться в первую очередь к людям, которые хотят улучшить свое качество тела, чтобы знали, что нужно заниматься штангами. Угу. Вот, парни пошли. Мы пригласили на этот турнир э, Слободоника. Это человек, который в том году стал чемпионом мира. Э, ну, будем говорить, я назову это впервые. Хотя у нас и был уже один чемпион, но на, настолько хорошего качества и красоты тела э, мир еще не видел. Мы пригласили этого человека, он у нас выступал и занял первое место. Также на этом турнире был приглашен и Алексей Шабуня. Это один из лучших бодибилдеров СНГ. Эти люди были в жюри или они участвовали? Э э шабуня? No, шабуня был приглашен, он здесь есть на видео, э э, в качестве гостя. Он выступал на сцене. Поразил нашу публику, конечно. Mm -hmm. Потому что наша публика, так впрочем, как и Украина, не видела таких масштабов и такого качества. А какие параметры вот оценивания? Они, Чем руководствуется жюри в оценивании? Ну, в первую очередь, прорисовка их тела. То есть вопрос не стоит в э, огромен ли человек, сильно ли он накачан. В основном это качество тела, прорисовка, так называемая. То есть mm -hmm. это сушка, это диета. Это одно из самых таких... Э, Главних в суді. Тобто м'язи мають бути добре, так? Їх має бути прямо добре так. Да, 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 да. А от такі великі м'язи, ви говорите про велику вагу. А, реально досягти ось такого вигляду чоловікам, до прикладу, там, як на відео, без будь-яких препаратів, тільки завдяки тренуванням. Ну, ви знаєте, в цьому спорті, щоб всім було зрозуміло, найголовніше це спортивне питання. І самое головне це просто питання. Тобто бодібілдер который посвящает себе эту, свою жизнь этому спорту, он в первую очередь должен хорошо питаться и хорошо отдыхать. То есть вот это главный ингредиент. Все остальное это как бы вымыслы, до слухи и неподтвержденные факты. То есть знаете, как в каждом, в каждом определенном смысле. Есть спортивное питание, которое дает достаточно хороший результат, и этого Но На самом деле, голова. правильное спортивное питание, оно не такое уж и вредное, да, для внутренних органов, как многие считают? Спортивное питание, я когда-то рассказывал, и повторюсь еще раз, спортивное питание – это диетология, чтобы было понятно. И это переработанные продукты, в которых выделяют и изымают жиры. Мало того, что спортивное не вредное, оно еще и полезно. Потому когда вы идете в аптеку і покупаете витамины, ви ж не думаете о том, что они вредные. То тобто есть они дают человеку и организму питательные вещества. Так же самое спортивное питание. Это белок, Это витамины, это минералы, Это того, что жити не може. Давайте про конкурс. Скільки учасників буде цього року на цьогорічному? Ну, знаете как, будем надеяться, что их будет очень много, но э, жизнь диктует свои правила, и на сегодняшний день пока зарегистрировано 15 человек. Но это, это все в Киевоградсе и, нет, и в это, это и Киев, это и Кременчух, это и Днепропетровск, то есть большие города, то есть есть люди, которые непосредственно уже зарегистрировались. То есть, то есть чемпионат открытый чемпионат Кировоградской области это престижный в рамках страны конкурс? Конечно, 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 это однозначно. Какие... А будут и человеки и женки зараз выбрать? Будут и у нас три номинации. Первая номинация это бодибилдеры, потом это физики и мисс Бикини. Ах, как вы их мало физики. Ну, это такие кач качки в очках, <с да? Физики – это люди, ну, будем говорить, такого направления, как... Страгмент, то есть те, которые Небольшие, подсушенные, красиво прорисованные и выступают они в шортах ниже колен, в таких гавайках. Это же, может быть, какой стимул для людей, которые приходят, Ну, я думаю, что это им дает определенный справді, Исправда, спорт сейчас модный? Спорт всегда был моден, единственная, конечно, причина в том, что этот вид спорта очень дорогой. Из-за того, что, к сожалению, спортивное питание очень дорогое, потому что производство его очень дорогое. И позволить его, к сожалению, подчеркиваю, нашим людям, ну очень сложно. Но тем не менее, за последнее время огромное количество фитнес-клубов открылось даже в Кировограде. Их просто, ну. Да, я, как, ходи, президент, не хочу, да, как, я как президент Федерации этому очень рад, и я хотел бы, чтобы они открывались и открывались, потому что спорт это всегда хорошо, спорт это здоровье. И, в принципе, как бы самое главное, чтобы наша нация оставалась, знаете, как говорят, что вот в Кировограде самые красивые девушки. Да? Мне бы хотелось, чтобы они так и оставались, чтобы наша пища, которую мы на сегодняшний день потребляем, она недостаточно качественна, из-за этого происходят какие-то изменения в теле организма человека. Так хотелось бы, конечно, чтобы люди выглядели все достойно, подтянутые, стройные, с качеством того, чего они сами себе желают. Вернемся к конкурсу. 15 зарегистрированных участников. Никому не отказывайте или есть какие-то определенные требования к участникам? Требование только одно. Человек должен быть членом федерации. Это требование международное. Uh -huh. Только, только федерации и Все остальные федерации не допускаются, к сожалению. Это а как, как зарегистрироваться? Все спортсмены регистрируются по адресу Крапивницкого 139. Они приезжают к нам на офис, знают, где находится наша федерация. Там они пишут заявление. Да и... какие-то вымоги правильно выставляются? Вымоги только, как говорится, одни, чтобы человек любил этот спорт. Других вымог как бы и нет. Э, немножечко времени у нас осталось, давайте, э, где можно ну, в конкурс опять пройдет филармония, насколько я да, понимаю, 24 да. мая. Да. Э, билеты в кассах филармонии где еще? Э, в кассах филармонии. Цены доступны, не, так, 40 не, не, не такие, как спортивное 40 питание. 40 гривен билет. То есть мы делаем все для того, чтобы к сожалению, мы бы были рады, чтобы это вообще было бесплатно, но, к сожалению, за все в этой жизни нужно платить. Как минимум за аренду помещения. Да, да, стоп... да. Но да, я это да, да. хороший, хороший взагалі, шлях для популяризации спорта, для популяризации здорового способа жизни. Знову же таки, я думаю, что люди поднимутся, их это Вот Я подивилась, я уже готова этой приседать. Прямо сейчас пойдем приседать. Мы вам говорим огромное спасибо. У нас сегодня в гостях был Василий Еременко, президент Федерации бодибилдинга и фитнеса Кировоградской области. Друзья, не переключайте канал. Мы продолжаем говорить об интересных вещах.